Всем подписчикам привет! Как вы думаете, что мы делаем тут? А здесь у нас будет костровая зона. Зона, где люди отдыхают, там песенки поют, костер жгут. Вот такую мы поляну залили. 4 на 4 метра. И здесь вот такой, короче, будет типа заборчик опорной стены. Все это мы благополучно армировали, стянули нашими чудо-стяжечками, разметили. Высота стеночки будет 75 сантиметров. Сейчас все это хорошенько так зальется. И дальше, по ходу дела, буду вам показывать, что мы тут сделаем. Зона костровая, костровая зона.